А? Помог. Все, сейчас доделаю, блядь. Ну да, да. А то если не так. Выйдет. Не, говорю, меня сегодня не так загоняли на. Много работы? А? Много работы. Ну так, мелочевка, ТОшка, хуёшка под развал, блядь, в целом блоке, блядь. Я... А ты воды налил туда? Нет. Ты сказал, налить туда,